Друзья, всем привет! Из приятных моментов, из покупок смотрим. Купил себе вот такую обалденную баночку. И к этой баночке сразу же прикупил вот что. Хопаньки. Вот такая красота. Закрываем. Плотненько все так, все как мне нравится. Купил две вот таких вот капельки-мормышечки. Красивые. А это значит, скорее собираемся и на пруд. У меня там набурены дырки вчерашние, я там все прикормлено, надо пробовать. В этом деле пробовать. В этот раз берем с собой шанишку, берем с собой колбаску, нарезаем бутерброды и скорей в лес и на пруд. Всех приветствую на своем канале. Итак, начнем. Сегодня пишню взял. Дырки-то долбить надо будет, они, наверное, за ночь-то замерзли сколько-то. Бур уже выпал у меня один раз. О, зверь бежит, ждет меня, скорее, ей надо. Шустрая. Ладно, все, идем, скорее идем смотреть, что у нас там. О, яблоки, даже птички не склевали, ничего себе. Там какая-то жара. Скалы. Вот такая красота. Тут все пруд, там деревня, а там и рыбаки. Все, идем скорей. Во, по накатанной это другое дело. Шуруешь да шуруешь только. И там ничего не переворачиваться. Вот у меня такой тут трасса у меня такая получилась. Там двое, там. Сейчас парень вон проверяет. Две поклевки у него есть, вот он проверяет, смотрит свои бодоги. Ну а я спешу к своим, туда наверх. Во, вчера где шел, где наледь-то выступила, все, сегодня лед. Твердо, все. Отлично. Вон оно все, застыло. О, идем. Сегодня буду рыбачить на малинку, на опарыш. Еще и болтушка дополнительно. Я думаю, что-то все равно из этого выйдет. Так, все на месте. Все на месте. Идем дальше. Так. По-моему, у меня там стоит флажок. Это радует, но я не знаю. У меня, конечно, зрение хорошее, но нужно подойти, посмотреть обязательно. Ладно, сейчас. Попозже включусь. Когда это дойду уже. Почти что все, дошел. Да, стоит 100%. Сейчас подойдем, посмотрим. Так. Вижу, 3 флажка сдернуто. Но вчера там никто не ходил, следов не должно быть. Сейчас посмотрим. Или это кто-то доброжелатели могут прийти. Либо это щучьи поклевки. Надеюсь, что это щучьи поклевки. Все, сейчас дохожу. Вот, вон раз флажок, 2, 3. Те вверху стоят. Ладно, все, подхожу. Сейчас. Так, смотрим первую, проверяем. К сожалению, не размотана. Не знаю. Лунка как у меня Лунка не промерзла. Не промерзла. Это хорошо. Это хорошо. Сейчас вычищу все, как подобает. И, наверное, это подошла и это потрогала и плюнула. Так, и тянем. Нету. Нету. Живец. Ага. Вот царапнут. Чуть-чуть совсем. Ну ладно. Он умер. Ладно, я его сейчас туда же засуну. Живцов когда наловлю. И снова поставлю. Пока что я этого же туда же. На всякий случай. Ну, кто знает. Вдруг да сейчас еще клюнет. Кто знает.
Вот и кто знает. Проверяем следующую. Тоже не размотана. Похоже, что тоже шнурки бывают, они сдерут и дальше уходят во свояси. Блин, жалко. Так, ладно, смотрим. И раз. Не, тоже нету. Нету. И живца нету. Все, сматываем, оставляем и идем дальше. Так, ну и тут то же самое. Щука ничего не размотала. Похоже, что, наверное, тоже какая-нибудь небольшая щучка шла, тяпнула и дальше. Но все равно сейчас проверим, посмотрим. Так, то сюда, то сюда. Не промерзла лунка, я думал промерзнет. Не, нету. Ничего себе. Много размотало-то. Попала. Конкретно попала. Вон боевая ссадина. И здесь вон боевая ссадина. Тоже его же пока насаживаю. И идем дальше. Все. Вчерашние 2 лунки. Сейчас я на малинку. Смотрите. Первый сегодняшний заброс. Нужно ловить живцов. Так, это манка. Вот она, моя новая баночка. Сейчас мы ее откроем. Опа. Так. Экономим пока по одной. Положим сюда. Есть червячочек. Опускаем. Эх, забыл палку. Надо вот так сделать. Опаньки. О, другое дело. Еще не кормил ничего. Сначала надо попробовать. Так, дно. Так. Блин, рано идти-то, только думал идти. Раз и 2 рыбки сразу поймал. Снова включил камеру. Сейчас, если на камеру не будет клевать, тогда я не виноват. Так. Опускаем. Так. Поклевочка. Когда надо живчиков, они не клюют. Когда живчиков не надо, они клюют. Ладно, это уже на еду. Будем уху варить. Походу сегодня другая будет рыбалка. Но мне все равно, я уже 2 живчика поймал, 3 у меня там. Я сейчас наловлю и пойду тебе-то заменю живчики на свежих. Вы представляете? Это мощно. Даже такое бывает. Ладно. Только... Все, нету.
Так, что-то у нас получается. Еще маленько подкормил. Живчиков подловил уже. Щука не клюет. Это уже все, домой поедет. Ну, сегодня не без рыбы. На уху уже, так скажем, нарыбачил. Ох ты, рыбалка, рыбалка. Щука, клюй. Ладно, все, рыбачим. Не клюет. Так, что, Ритка, нам с тобой надо... Идет? Есть хочет. Чаю нальем. Да? Нальем. Так. Так. Сказал бедняк. Так. Так. Обед. Обед. Да это что такое? Это что такое? Так. Кусочек хлеба. Все поровну. Видите, все поровну. Пожалуйста, сударыня, кушайте на здоровье. Вкусно? Вкусно, наверное. Наверное, вкусно. Вот я тебе сейчас дам поесть. Ты сейчас все съешь, и потом на меня не смотри. Так. Колбаска. Натерем вот так. Вот так натерем. Да. Переворачиваем. Натерем. Блин, показалось, что флажок сработал. Я уж хотел бежать, блин. Так-то у меня обед. У щуки тоже должен быть обед. Пусть ест. Я могу и потревожиться. Не обедать. Пожалуйста, сударыня. Так. Ну что ж, как говорится, всем приятного аппетита. У нас обед, надо покушать. И не знаю, сидеть дальше. Может тут что-нибудь клюнет, может тут что-нибудь клюнет, может на бодаги клюнет. Единственное, что охота еще щучку. А так-то я уже наловил, мне уже и на уху, на все хватит. Приятного аппетита всем. И тихой вальяжной походкой он шел туда, где клюет. Задумчиво, тихо, все прямо. Но там ни черта не берет.
Ритка у меня поела. Решила дремануть. Ножки сложила тихонько. И балдеет. Вот такая рыбка. Тут живцы плавают. Бодаги стоят, тишина, ничего не клюет. Не знаю. Может погода, может глухозимье. Рыбе тяжело подо льдом. Ну да ладно. Главное ведь в этом деле свежий воздух, тишина, покой. Один тут сам себе. Хорошо, да и только. А лес-то какой, какая сказка. Да. Еще и изредка снежок пролетает. Красота. Да что ты, ёкарный бабай-то, обманывать? Вот на ходу вперед и обманывать. Ни стыда, ни совести. Заговорился, пока говорил, какая поклевочка хорошая. Ну ладно. Скучно. Сидел, все, наскучило. Пойду в лес. Посмотрю, что там есть интересного. Лес всегда он интересен. Народу много там на пруду. Но не клюет. Там у меня бодаги. Хоть бы что-то где-то срабатывало. Вообще тишина. Надоело мне сидеть. Пошел на разведку. Тут вот болото, конечно. Как бы мне не искупаться. Но я думаю, на лыжах-то нормально было. Бобер ел в свое время. Вон у него тут местечки. Вон он ел, сидел. Ладно. Нам не до него развернуться надо. И в лес дальше. Пойдем взглянем, что там есть. Ну, снег садится тихонько. Я не думаю, что тут мало. Ну как, нынче не шибко много. Но вот это все болото видно, что было. О. Чего, Ритка? У тебя настроение сразу хорошее. Ну, понятно, это тебе не по асфальту. Давай, маленько побегай. Развеешься. Так. Сейчас в лес зайдем. Посмотрим, что у нас там есть интересно. Опаньки. Опаньки. А кто у нас тут летал? Это у нас зайчушка. Ритка сразу принюхалась. У нее сразу прыть. Я побежала куда-то. Так. Что у нас тут в лесочке? Вот и лесочек. Это не знаю. Ну, заяц бегал тут. Не клешил. О, красота какая. О, дышится как хорошо. Сейчас свежо. Полетела она у меня там в город что-то искать. И все любопытно, все нравится. Хочется посмотреть. Все везде нюхает, ходит. Да. А чаги нету на береге, смотрите. Нету. Я сейчас по карманам прошарился. Спички нашел. Пойду, думаю. Может, костер сейчас запалю здесь. Посижу. Тут он валежник. Сейчас посмотрим. Посмотрим, как у нас тут дела. Чаги нету. Странно. Ну, наверное, тут ее вырубили бы. Если бы она даже тут была бы. Что-то около деревни.
Совсем рядом. Так, ладно, я, наверное, сухарника сейчас тут что-нибудь насобираю, маленько разожгу, посижу, побалдею. Ладно, все. Вот так вот. Понесем в кучку. Снял эти лыжи снегу. Смотрите, ну сколько. Снега очень много. Так-то я бы не пошел жечь-то костер. Спички в кармане нашел. Оказались. Думаю, что терять-то, рыба все равно не клюет. Думаю, костер пожечь. Хлеб, блин, съел в обед. А то так бы можно было сейчас хлеб пожарить, посидеть. О, хорошо как. Ах ты. Вот так. Порядок. Давай. Веточек еще. Ох, ты быстро горишь, конечно. Хворост он шустером махом разжигаться. Так. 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 Сейчас мы его. 4 февраля сегодня. Не знаю. Чуть-чуть осталось. Еще месяцок. Полтора. Можно будет уже полноценно ехать в лес. Вот там-то жизнь начнется, путешествие. Каждый день по лесу километражи наматывать. Там-то интересно, конечно. А сейчас глухозимье, ну что, куда деваться? Тоже надо, видимо, чтоб организм отдыхал. Хорошо. Лес спит, еще все тишина, такая тишина кругом. Ритка у меня убежала куда-то, не знаю, куда убежала. Так. Крупная артиллерия пошла куда-то. Опять. Так. Вот так. Так. Вот так. Вот так. И вот так. Котелочек бы туда раз снежку насыпать, чаю бы вскипятить. Я бы знал, что пойду, так я бы, конечно, все с собой бы взял. Но откуда я знал, что рыба-то не будет брать? Она вообще не клюет. Я думал, что клевать будет. Ай, ладно. Зато костерчик. Тепло, хорошо. Так. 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 Ну вот и все, порядок. Посижу сейчас костер пожгу, посмотрю, может, а вдруг поклевка будет. Все. О, хорошо. А это кому-нибудь оставим. Может, кто-нибудь тут мимо пойдет. Что, навряд ли, конечно. Но все равно. Ну-ка, снежок, давай-ка подвинься. Так, ногу. О, все.
Ну тут березки кое-где хорошие стоят, а тяги не видно. Хорошо. Благодать, да и только. Костерок пощелкивает, приятно. Тишина. О, разбойница бежит. Да, разбойница. Рита. Ритулька. Ты, конечно, ее в лесу-то сейчас и не подтащишь. Где была, кого видела? Нос в снегу. И не подойти ко мне туда. Я тут закопался. Если только вот сюда подойдет. Там огонь. Вот сюда, если только. Скажи, ух ты, тут у меня все, да. Садись, давай, посидим. Да не бойся, не достанет. Не бойся. Не достанет. Хорошо, и только. Иди давай, бегай, пока есть возможность. Вечером опять спать. Ходит, что-то все нюхает, что-то все ищет. Ну, собака. Все интересно. О, какая красота. Палатку сюда. Пенку лег. Балдей. Комфорт. Тишина. Летом удочку можно забросить. На линя. Вот такого. Кстати, тут есть такие. Пламя, пламя. Он какой большой. Пар пошел сразу от штанов. Ладно, сейчас пойду. Маленько еще посижу. Пойду посмотрю. Если там что-то есть поклевка. Может еще посижу. А нет, нафиг. Надоело. Че без толку сидеть? Бурил там сколько дырок, 5. Может больше даже пробурил. А она если не берет, трясешь, одна рыбка, пык. Че это, рыбалка что ли? Ну, я понимаю, если бы одна рыбка вот такая вот была, еще можно там побурить, походить. Но то, что вот такие-то вот, это несерьезно. Надоело просто. Азарт пропал, так скажем. Ну вот и все, догорает. Сейчас маленько догорит еще. И пойдем. Ладно, все, он догорает. Сейчас догорит, я еще посижу и все. Ну что ж, по-прежнему все бодоги стоят. Тишина, да и только. Ну ничего страшного нету. Сейчас я тихонько это все соберу. Ритка у меня последний кусочек там доела, который лежал. Там сидит, что-то ловит. У меня неохота уже. И так хорошо. Вчера день, сегодня. Поеду домой. Завтра еще теплее обещают. Но я уже, наверное, не пойду. Займусь другими делами. Не клюет, что. Хотелось бы, чтобы оно повеселее. Если бы оно, конечно, хотя бы щучку бы 2 поймать, то, конечно же, я бы еще рыбачил. Но так как не клюет, рыбачить мне не очень хочется.
Смотри только. Нету? Похоже, что нету. Тут все молчит, как всегда. Живцы плавают. Ух ты, гонщики. Так. Ну ладно, мне остается пожелать вам крепкого здоровья, удачи, тепла, всего-всего самого доброго и хорошего. Давайте, всем пока, всем удачи. Еще один день лесного жителя прожит. Пока-пока.